шел на работу, 6 утра, он говорит, показывает мне видео, говорит, смотри, говорит, война началась. Я говорю, думаю, ты что ты мелешь. Пожар. Вот, он ушел. Я лягла, прибежала на другой диван, лягла, лежу. Тут хоп, дверь открывается в 6 часов утра, мама пришла. мама, ты чего? Она говорит, ты что лежишь? Война началась. Я говорю, какая война? Ты что, говорит, ты не слышишь". И за очень девочек ждет с интерсос, она постоянно там вот э, на прошлой неделе, да, не получилось захит провести, потому что была воздушная тревога. Ой, она в 7 часов утра проснулась, говорит, где девочки? Вита, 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 когда они приедут, ну а она от них восторг. Получилось так, что я находилась на линии огня, район Салтовка, это Харьков, район Салтовка, один из самых обстреливаемых с первых дней войны районов. Находилась дома, пока не случилось, сейчас вам покажу. Храню как... Это, вот этот осколок, я его храню как, ну, как память. Вот он, он, он небольшой, но он очень тяжелый, очень острый. Это залетело в кухонное окно девятого этажа, ударилось об арку пролетела по комнате и упала там в комнате ну, в общем это было последнее что я могла выдержать это меня уже напугало конкретно и тогда я уже начала искать ну, куда, бы мне, куда бы мне бежать

Раді бачити всі ці люди. Вони задоволені, вони нам віддають таку гарну, таку гарну і позитивну віддачу, що нам хочеться приїжджати сюди кожного дня, кожного разу. Ти відчуваєш те, що відчували вони. Ти хочеш їм допомогти ну, більше, більше і більше.